Здравствуйте, дорогие студенты! Сегодня мы с вами рассмотрим вторую тему предмета права социального обеспечения Республики Таджикистан, понятия и виды социального обеспечения. Данная тема состоит из двух вопросов: понятие социального обеспечения и виды социального обеспечения. Для изучения данной темы на слайде вам предоставляется список литератур, написанные отечественными авторами по праву социального обеспечения и трудового права. Перейдем к рассмотрению первого вопроса сегодняшней темы. Понятие социального обеспечения. Социальное обеспечение – организованная государством форма помощи для утвержденного круга лиц, оказываемая при наступлении определенных юридических фактов, установленных законом в ситуациях, с целью выравнивания социального положения граждан. Потребность в социальном обеспечении появилась одновременно с возникновением человеческого общества. В любом обществе, независимо от его экономического и политического устройства, всегда есть люди, которые в силу естественных от них причин не могут собственными усилиями приобретать источник средств своего существования. К числу таких людей относятся прежде всего дети и старики. Кроме того, ряды нетрудоспособных может пополнить каждый человек, потеряющий способность трудиться временно либо постоянно в связи с расстройством здоровья. По мере развития общества и усложнения социальных связей, к числу причин нуждаемости человека в социальной помощи прибавляются и те, которые обусловлены характером господствующих в обществе экономических отношений, порождающих безработицу, инфляцию, бедность. Социальное обеспечение как определенная форма жизнеобеспечения людей имеет конкретные исторические типы, поскольку она осуществляется в рамках той или иной общественно-экономической формации. В конце XIX века социальное обеспечение наемных работников начинает осуществляться на правовой основе, закрепленной государством. В качестве способа его организации выводится государственное социальное страхование наемных работников. В дальнейшем начинают формироваться национальные системы социального обеспечения, охватывающие все население и гарантирующие социальную помощь вне зависимости с уплатой страховых взносов. Например, 15 июня 1883 года Рейхстаг принял закон об обязательном государственном страховании на случай болезни. В июле 1884 года закон о страховании от несчастных случаев. Закон от 22 июля 1889 года ввел обязательное страхование по инвалидности и по старости. Вслед за Германией принимаются законы о обязательном социальном страховании и в других странах Европы. Суть данной системы состояла в том, что каждое лицо, отвечающее условиям, указанных в законе, подлежало страхованию в принудительном порядке. Взносы на страховые вносили не только сами наемные работники, но и предприниматели. Обеспечение предоставлялось на основе правовых норм, что делало систему государственного социального страхования гарантированной. Посредством норм права закрепились
единые условия и размеры обеспечения, не зависящие от специфики отрасли промышленности, в которой трудились застрахованные. По страховым законам Германии застрахованному предоставлялись бесплатное лечение, бесплатное лекарство и денежное пособие, размер которого зависел от основания выплаты. Всем застрахованным, женщинам в связи с родами или в течение 6 недель после родов, на похороны в случае смерти больного, при производственной травме, в случае болезни, при частичной или полной утрате трудоспособности, в семье, в случае потери кормильца, вследствие несчастного случая на производстве. Пенсия по старости назначалась по достижению работникам 70 лет. Она состояла из двух частей: основной суммой и твердой суммой, выплачиваемой за счет государственных средств. Особый механизм предусматривался для определенного размера пенсии по инвалидности от общего заболевания. Этот размер формировался из 3 частей. Первое. Постоянная годовая сумма, размер которой зависел от категории застрахованного по уровню заработной платы. Второе. Переплата государством в твердой сумме. И третье. Постоянная возрастающая сумма, исчисляемая с учетом продолжительности страхового стажа. В Соединенных Штатах Америки государственная система социального обеспечения возникла значительно позднее, чем в странах Европы. Законодательство об обязательном или добровольном страховании от несчастных случаев начало формироваться в 1908 году, а в 1920 году такие законы действовали уже в 43 штатах. Первый федеральный закон о страховании по старости был принят в 1920 году. Однако он распространялся только на служащих федеральных органов. На федеральном уровне пенсионным обеспечением охватывались и ветераны войны. Федеральный закон о социальном обеспечении появился в США лишь в августе 1935 года. Он ввел пенсии по старости, а также государственную помощь некоторым категориям нуждающихся, например, престарелым, слепым, детям из бедных семей. В 1935 году была также создана программа помощи нуждающихся семьям, имеющие на иждивении детей. Официального определения социального обеспечения как многоаспектного явления в законодательстве нет. В научной и учебной литературе понятие социального обеспечения авторами формируется по-разному, в зависимости от того, какие признаки применяются за базовые, основные для данного явления. Под социальным обеспечением понимаются: первое. Форма распределения, гарантирующая гражданам нормальный уровень жизненного и культурного стандарта сверх вознаграждений за труд в старости при потере трудоспособности и кормильца. Второе. Систему материального обеспечения и обслуживания граждан по возрасту, болезни, инвалидности, безработицы, по случаю потери кормильца, воспитании детей и в других установленных законодательством случаях. И в-третьих, совокупность общественных отношений, складывающихся между гражданинами с одной стороны и органами государства, местного самоуправления, организациями с другой, по поводу предоставления гражданам за счет специальных фондов, бюджетных средств, медицинской помощи, пенсий, пособий и других видов обеспечения при наступлении жизненных обстоятельств,
влекущие за собой утрату или снижение дохода, повышение расходов, малообеспеченность, бедность, либо по распределению внебюджетных фондов социального назначения или перераспределению части государственного бюджета в целях удовлетворения потребностей граждан в случаях утраты источника средств существования, внесения дополнительных расходов или отсутствия необходимого прожиточного минимума по объективным социально значимым причинам. Социальное обеспечение является как экономической, так и правовой, а также социальной категорией. Как экономическая категория, социальное обеспечение служит определенным инструментом, используемым обществом, государством для решения одной из острейших проблем – социальной проблемы неравенства личных доходов людей, которые не являются следствием неравенства производительности труда и эффективности производства. Как экономическая категория, социальное обеспечение служит определенным инструментом, используемым обществом, государством для решения одной из острейших проблем – социальной проблемы неравенства личных доходов людей, которые не являются следствием неравенства производительности труда и эффективности производства. Поскольку государство реализует политику перераспределения доходов посредством правового механизма, закрепляя нормативным путем организационно-правовые способы осуществления социального обеспечения, порядок образования соответствующих финансовых систем и их правовой статус, системы управления социальным обеспечением, круг лиц, подлежащих социальному обеспечению, виде обеспечения и условия их предоставления, механизм защиты нарушенных прав. Социальное обеспечение является и очень важной социальной категорией, так как обеспечение, адресованное человеку обществом, государством в тех случаях, когда он по независимости от его обстоятельств нуждается в поддержке, гарантирует определенный социальный комфорт, восстанавливает статус полноценного члена общества. Дорогие студенты, переходим к рассмотрению второго вопроса. Социальное обеспечение может быть имущественным, например, деньги, вещи, услуги, или неимущественным, например, психологическая помощь. Виды социального обеспечения делятся на две группы. Первое – социально-обеспечительная помощь. Помощь по системе права социального обеспечения оказывается тем категориям нуждающихся, которые, согласно цели этого вида, имеют определенный источник средств к существованию, но этот источник был ими временно утрачен или должен быть восстановлен в связи с объективной возможностью устранения причины необеспеченности. Помощь оказывается в тех случаях, когда нуждающийся обладает постоянным источником средств к существованию, но его размер очень мал и не в состоянии обеспечивать элементарное существование. Помощь может предоставляться и тогда, когда лицо, возможно, не утрачивает постоянный или основной источник средств к существованию, например, в результате расстройства здоровья, стихийных бедствий и катастроф. Второе. Социально-обеспечительное содержание. Данный вид социального обеспечения преследует цель предоставить человеку необходимые и достаточные для жизнесуществования средства. Это значит, что государство обязуется направить в адрес нуждающихся, дать ему то, без чего естественное существование человека как биосоциального организма невозможно. Отличие социально-обеспечительной помощи от содержательной
состоит в том, что помощь имеет временный характер и не является основным источником средств к существованию. К социально-обеспечительной помощи относятся пособие, компенсация, льготы, некоторые виды социальных и медицинских услуг за счет средств фонда обязательного медицинского страхования, предоставление предметов первой необходимости, например, одежда, обувь, продукты питания малоимущим гражданам и семьям. Основанием деления видов социального обеспечения является их форма, и они разделяются на денежную и натуральную. К денежным относятся все виды и разновидности пенсий и пособий. К натуральным относятся содержание граждан пожилого возраста и инвалидов в домах, интернатах, пенсионатах для престарелых и инвалидов, санаторно-курортное лечение и иные виды медицинских услуг, предметы первой необходимости, компенсации, например, в виде предоставления жилья, утраченного в связи с стихийными бедствиями, радиационными катастрофами и так далее. Льготы, в частности, бесплатное обеспечение лекарствами, препаратами, внеочередное бытовое обслуживание и так далее. На основе анализа зарубежного законодательства, если мы будем анализировать законодательство Республики Татарстан в сфере социального обеспечения, можно сказать, что следующие виды социального обеспечения законодательством Республики Таджикистан предусматриваются. Первое – пенсия, второе – пособие, третье – социальные обеспечительные компенсации, четвертое – льготы, пятое – социальные медицинские услуги и шестое – предметы первой необходимости. Дорогие студенты, мы сегодня с вами рассмотрели вторую тему права социального обеспечения, понятие вида социального обеспечения. Спасибо за внимание.